Старайтесь быть дипломатичными, да, спокойно, делайте все спокойно. Конечно, здесь какой покой? Здесь человек сел в колесницу, да, и на всех парах, как говорится, вперед в прорыв. У вас может быть какой-то прорыв, но видите, эта карта вас призывает все-таки спокойно. Будьте в балансе. Здесь могут быть выгодные какие-то союзы. Можете получить и денежную помощь. То есть у вас все хорошо. Тут может быть, знаете, вот для вас сейчас эта карта говорит, для вас сейчас самое прекрасное, это, знаете, положиться на волю Бога, да, и позволить событиям идти своим чередом. Конечно, вам нужно двигаться, конечно, вам нужно, да, энергию свою, то есть направлять на исполнение своих каких-то желаний, но победа у вас будет. Просто вам говорят, что сам ее, да,